тот день, когда Артем Лавров закрыл за собой стеклянную дверь офиса, ему показалось, что мир на мгновение остановился. Шум города словно растворился, а в ушах остался только глухой стук собственного сердца. Он держал в руках тонкую папку с документами об увольнении и понимал, назад дороги нет. За этой дверью осталась работа, которая кормила его и его 8-летнего сына, но вместе с ней бесконечные ночные смены, унижение, страх и ощущение, что он больше не принадлежит самому себе. Он сделал этот шаг ради сына, и именно в этот момент еще не знал, что через несколько часов его жизнь изменится навсегда. Если вы верите, что доброта способна дать человеку второй шанс, поставьте лайк этому видео, напишите комментарий, поделитесь этой историей с близкими и подпишитесь на канал «Дневник доброты». Ваша поддержка помогает таким историям находить сердца. Артем был отцом-одиночкой. Его жена умерла 3 года назад после тяжелой болезни, оставив ему маленького сына Максима и бесконечную пустоту внутри. С тех пор каждый его день превращался в борьбу. Утром он готовил завтрак, собирал сына в школу, бежал на работу, вечером возвращался усталым и выжатым, но все равно читал Максиму сказки перед сном, пряча собственные слезы. Работа в крупной строительной компании была тяжелой, но стабильной. Генеральный директор, Вера Николаевна Орлова, казалась холодной, жесткой и неприступной. Она редко улыбалась и почти никогда не проявляла эмоций. Для Артема она была лишь строгим начальником, от решений которого зависела его жизнь. Но в последнее время все стало рушиться. Максиму требовалась дорогостоящая операция на сердце, и врачи настаивали, что медлить нельзя. Артем пытался взять дополнительные смены, соглашался на любую подработку, но все равно денег катастрофически не хватало. Он просил отпуск за свой счет, чтобы побыть с сыном в больнице, но получал отказы. В конце концов, когда его снова поставили перед выбором, работа или ребенок, он выбрал сына. Написал заявление об увольнении, не зная, как будет жить дальше. Он вернулся домой под вечер, когда небо уже темнело, а город зажигал огни. Маленькая съемная квартира встретила его тишиной. Максим сидел за столом, рисуя фломастерами, и, увидев отца, улыбнулся так искренне, что у Артема сжалось сердце. Он обнял сына, вдохнул знакомый запах его волос и прошептал, что все будет хорошо, но в глубине души он не знал, как именно. Прошло всего несколько часов, когда в дверь раздался робкий, неуверенный стук. Артем удивленно посмотрел на часы, было уже поздно, и гостей он не ждал. Открыв дверь, он замер. На пороге стояла Вера Николаевна. Но это была совсем не та женщина, которую он привык видеть в офисе. Ее строгий костюм сменило простое пальто, волосы были растрепаны, а глаза покраснели от слез. Она дрожала, словно потерянный ребенок. «Можно войти?» — едва слышно спросила она. Артем молча отступил в сторону. Вера Николаевна сделала несколько шагов внутрь и вдруг, не выдержав, разрыдалась. Слезы катились по ее щекам, плечи сотрясались, а дыхание сбивалось. Артем никогда не видел ее такой. Он растерянно подал ей стакан воды, усадил на старый диван и ждал, пока она сможет говорить. «Я узнала», — начала она, задыхаясь. «Узнала о болезни вашего сына. О том, что вам нужна операция, деньги, и что вы уволились из-за меня». Артем опустил глаза. Он не собирался обвинять ее, просто сделал свой выбор. «Мне никто ничего не сказал», — продолжила она. «В офисе все боялись говорить, а сегодня я случайно услышала разговор в коридоре и поняла, что разрушила вашу жизнь». Она подняла на него взгляд, полный боли и раскаяния. «Я потеряла своего сына много лет назад», — прошептала она. «Он погиб в аварии, с тех пор я живу, будто внутри меня пустота. Я стала жесткой, холодной, думала, что так будет легче. Но сегодня, узнав о вас, я поняла, что снова поступаю как чудовище». Эти слова будто разрезали воздух. Артем впервые увидел в ней не начальника, а женщину, пережившую страшную утрату. «Простите меня», — сказала она. «И позвольте помочь».
На следующий день Вера Николаевна организовала сбор средств внутри компании, подключила благотворительные фонды, своих знакомых врачей. Она лично договорилась о срочной операции в лучшей клинике города. Деньги, которые казались недостижимыми, были собраны за считанные дни. Артем не мог поверить, что это происходит с ним. Операция прошла успешно. Максим медленно шел на поправку, и каждый его улыбчивый взгляд наполнял сердце отца благодарностью. Вера Николаевна приходила в больницу почти каждый день, приносила фрукты, книги, игрушки. Она подолгу сидела у кровати мальчика, читала ему вслух и иногда тихо плакала, думая о своем сыне. Между ней и Артемом постепенно возникло особое понимание. Они много говорили, делились болью, страхами, надеждами. Артем рассказывал о своей жене, о том, как тяжело было остаться одному. Вера Николаевна — о своем одиночестве, о пустом доме, куда она возвращалась каждый вечер. Когда Максим окончательно поправился, Вера Николаевна предложила Артему вернуться в компанию, но уже на новую должность, с гибким графиком и достойной зарплатой. Он согласился не сразу, но понял, что это шанс начать новую главу. Прошли месяцы, жизнь постепенно налаживалась. Максим снова бегал во дворе, смеялся, строил планы. Артем начал чувствовать, что мир перестает быть враждебным. А Вера Николаевна стала для них чем-то большим, чем просто начальник или друг. Она часто приходила в гости, помогала с уроками, устраивала маленькие праздники. Однажды зимним вечером, когда за окном тихо падал снег, они сидели втроем за столом, пили чай и смеялись. В какой-то момент Артем поймал себя на мысли, что впервые за долгие годы чувствует настоящее тепло и спокойствие. Он посмотрел на Веру Николаевну и понял, что между ними родилось нечто большее, тихая, осторожная любовь, выросшая из боли, поддержки и взаимного понимания. Именно тогда он осознал, тот стук в дверь стал для них всех началом новой жизни. Если эта история тронула ваше сердце, пожалуйста, поддержите ее лайком, напишите несколько теплых слов в комментариях, поделитесь видео с теми, кому сейчас особенно нужна надежда, и подпишитесь на канал «Дневник доброты», ваша поддержка помогает добру распространяться дальше. Специальная строка для комментариев. Напишите, верите ли вы, что один поступок может изменить судьбу сразу нескольких людей. Спасибо, что были с нами до конца. Пусть в вашей жизни всегда будет место доброте, состраданию и вторым шансам.